Добрый день, мои хорошие! Вы на канале Светланы Лосевой, и это канал о вязании. Сегодня я хочу вам предложить связать вот такой ажурный джемпер, глядя на который хочется воскликнуть: прелесть как хорош! Это действительно очень очаровательный, милый и модный джемпер. Давно на него уже смотрю как полгода. Хотела схему нарисовать, потом как-то все откладывала. И совершенно случайно натыкаюсь в интернете на схему этого джемпера. И тут же, ни минуты не задумываясь, решила, что все, мастер-класс созрел. Нашла я эту моделечку на сайте бренда Беллали. Переводится как красавица, да, действительно очень очаровательный, красивый джемперочек. И давайте сегодня, как всегда, экспресс-мастер-класс, в котором мы с вами выбираем пряжу, вяжем образец узора, затем мы с вами расчет плотности делаем и составляем описание на несколько размеров. Сегодня мы рассматриваем с вами размеры с 42 по 54. Итак, всем, кому интересна данная моделечка, останемся со мной на канале. Вот так выглядит данная моделечка на торговой площадке, интернет-магазин китайский. Вот такая вот она в сером цвете представлена. В голубом, наверное, интереснее, хотя на любителя, да. И, в общем, узнаваемый, да, вариант. Попытаемся ее связать спицами. Мне она очень нравится. Довольно эффектный такой джемпер. Красивый, эффектный. И узор такой, знаете, незамысловатый, я бы так сказала. Нет ничего такого там сверхъестественно сложного. Дорогие рукодельницы, я очень рада, что вы зашли на мой канал. Если вы впервые на моем канале, пожалуйста, не забудьте подписаться. На моем канале много интересных мастер-классов по вязанию спицами и крючком. И их будет еще больше. Вы будете узнавать о новинках моего канала сразу же. Не забудьте поставить лайк под видео. Это поднятый вверх пальчик. Ваши лайки повышают рейтинг видео. И это не пустые слова. И к тому же, так видео попадает в вашу папочку понравившихся, и вы никогда его больше не потеряете. Для вязания этого джемпера я предлагаю пряжу Alize Lana Cotton. Это турецкая пряжа, недорогая, бюджетная, 50 грамм, 160 метров у нас. Состав у нее неплохой, 26% шерсть, 26% у нас хлопок процентов, и оставшиеся это акрил. Очень хороший состав. Ниточка хорошо скручена. Такой, знаете, у нее немного меланжевый эффект имеется. Такие вкрапления беленькие, видите, да? Мне очень нравится из нее вязать. Она не расслаивается. Спицы я использовала 3,5. Теперь еще по поводу пряжи. Что я могла бы еще порекомендовать? Более светлый вариант серого цвета, с такой же у нас получается, с таким же метражом, только здесь 60% мериносовой шерсти, 40 акрил, да, 50 грамм также 160 метров, то есть у вас один в один все получится. Пряжа Bambino Luxe Wool шерсть, да, и в общем-то вот от этой фирмы по итальянской лицензии изготавливается тоже в Турции. Вот там написано Турция, видите? В общем-то, очень пряжа мне тоже нравится. Тоже хорошего качества. Вот я вам ее показываю. Хорошо скручена. И она помягче. Помягче будет, чем вот Lana Cotton. Для Lana Cotton еще вот такой цвет у меня есть. Я не стала синего вязать, взяла серый, темно-серый. Хотя вы видели, да, что такой цвет там тоже используется. Такой ярко-синий, да, ярко-синий этой же марки Alize. И еще у меня есть вот такое предложение. То же самое альпака с мохером, Белграде. Тоже по итальянской технологии, та же турецкая фирма. 50 грамм, 150 метров, но она тонкая. Тоже средней толщины, тоже это турецкая пряжа. Вот.
Мне она тоже очень нравится. У нее шикарный состав. 10% кит мохера, 5% альпаки, 55% полиамида и 30% вискоза. 50 грамм, 150 метров. Тоже очень мягчайшая, немножко пушится. Думаю, после стирки она будет пушиться еще больше. То есть она тоже такая же серая. Серый цвет. Кстати, цвет. Где тут цвет написан? Color. Вот. 6005. В общем, девочки, ну, вот выбирайте сами, да, то есть, в принципе, плотность мало чем будет отличаться. Я заметила, что плотность очень часто зависит от выбранных спиц. Ну и, в общем-то, еще такой синенький пододвигаю. Выбирайте любую пряжу, она вся бюджетная, недорогая. Даже те, которые с мохером, не зашкаливают у них моточек. Где я беру эту пряжу, если вам интересно, я покупаю, всегда заказываю на сайте Рукоделие. Это ростовский сайт, ростовский интернет-магазин. Очень быстрая доставка. У меня с Ростова до Анапы доходит буквально за 3-4 дня. СДЭК, оплата при получении. Это не в качестве рекламы, я никаких бонусов и скидок я не получаю от сайта Рукоделия этого, но мне просто нравится, там реальный выбор хороший, цены приемлемые. Я просто вам от души, как бы вот по собственному опыту советую обращаться к этому интернет-магазину. Там недорого. Я сравнивала с другими интернет-магазинами по пряже, и там, в общем-то, цены очень-очень-очень приемлемые. А сейчас давайте посмотрим схему нашего узора. Вот так у нас получился один раппорт. Конечно, мало что видно, ну, все нормально. Давайте будем сейчас схему изучать. Схема узора у нас выглядит вот таким образом. Раппорт узора составляет 18 петель в ширину и 26 рядов в высоту. Узловные обозначения здесь у нас, девочки, такие как бы распространенные. Сейчас я вам расскажу для новичков. Смотрите, черточка вертикальная, это лицевая петля. Далее у нас идет кружочек, это накид. Вот такая палочка, две палочки с таким наклоном. Это две вместе лицевой с наклоном вправо. И зеркальная палочка, это две вместе лицевой с наклоном влево. Затем у нас есть с вами 3 вместе одной лицевой. Это вот значок обозначает все. Все остальное это одно и то же, да? Так, делайте скрин-экран для того, чтобы сохранить схему. Теперь, что касается выкройки. У нас есть выкройка. Я ее нашла с другой модели, взяла. Ну, это обычный свободный крой, как видите, да. Все размеры, все расчеты, которые мы будем с вами разбирать после того, как свяжем образец, будут чуть позже. Здесь просто вам очертания того, что мы планируем вязать. Да? То есть у нас спущенный рукав, свободный крой, как я уже сказала, V-образный вырез горловины у переда. И все. Все. А о размерах чуть позже. И я составила описание, которое я всегда выкладываю под видео. Описание вязания. Но не всегда, вот в последнее время перестала. Вот, и, в общем, здесь вот у меня это все я вам показываю, как обобщаю, так скажем, то, что мы с вами будем обсуждать во второй части видео, где я буду вам и размеры называть, и сколько сантиметров у нас с вами идет ширина, высота, да, что такое вертикальная плотность, как мы ее будем применять, что такое горизонтальная плотность, как мы ее будем применять, сколько петель набрать, как расположить узоры. Все там будет у нас разобрано попетельно. А здесь просто обобщение, и я выкладываю этот текст под видео обычно. Но не на все модели стала делать, на которые, скажем так честно, хватает времени, да, потому что это все напечатать занимает немало времени. Иногда не хватает, честно, времени.
Итак, давайте сейчас с вами приступим к вязанию образца. Для вязания образца набираем 21 петлю. Я вот уже набрала. У нас узор раппорт 18 петель, 2 петли для это кромочная и 1 петля для симметрии. Будет у нас вязаться слева. Показываю вам первый ряд узора. Кромочную мы вяжем лицевой в первом ряду и вяжем сам узор. Первая петля лицевая, 2 вместе лицевой с наклоном вправо. Накид, лицевая, накид и 2 вместе лицевой снова с наклоном вправо. Дальше вяжем лицевые петли. Считаем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 лицевых. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дальше 2 вместе лицевой с наклоном влево. Накид, лицевая, накид и 2 вместе лицевой снова с наклоном влево. И у нас для симметрии 1 лицевая. Кромочную вяжем изнаночной. Так, связали. Теперь переворачиваем вязанию. Все изнаночные ряды будем вязать изнаночными петлями, в том числе и накиды. Третий ряд узора. Вяжем следующим образом. Итак, начинаем вязать раппорт. Первая петля лицевая, затем 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, лицевая, накид и снова 2 вместе лицевой с наклоном вправо. Затем у нас идут опять 7 лицевых. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Потом вяжем 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, лицевая, накид и 2 вместе лицевой с наклоном влево. Раппорт связали. За раппортом для симметрии 1 лицевая, кромочная, изнаночная. Связали. Переворачиваем. У нас 4-й ряд. Вяжем все петли изнаночные. 5-й ряд. Первая петля лицевая. Дальше накид. 2 вместе лицевой с наклоном влево. Накид. 2 вместе лицевой с наклоном вправо. Накид. 3 лицевые. 1, 2, 3. Сейчас будем провязывать 3 вместе 1 лицевой с выделением центральной петли. Для этого я меняю 1, 2 петельки местами, так, чтобы у меня первая была за работой, а вторая поверх нее накидывалась. Вот так. И все 3 вместе 1 лицевой я вяжу. Дальше вяжем 3 лицевые. 1, 2, 3. Делаем накид. 2 вместе лицевой с наклоном влево. Снова накид. 2 вместе лицевой с наклоном вправо. Накид. Раппорт связан. За раппортом 1 петля лицевая для симметрии и кромочную вяжем изнаночной. Связали. Так. Теперь у нас с вами сейчас 6-й ряд, все петли изнаночные. 7-й ряд. Вяжем. Первая петля лицевая, накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, лицевая, накид, снова 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 2 лицевые, 3 вместе 1 лицевой с выделением центральной петли, меняю 1, 2 петельки местами, первая за работой, вторая поверх нее, все 3 провязываем 1 лицевой, опять 2 лицевые, накид,
2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, лицевая, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид. Раппорт связан, за раппортом 1 лицевая, кромочная, изнаночная. Связали. 8 ряд, все петли изнаночные. 9 ряд. Вяжем. Первая петля у нас в раппорте лицевая. Затем вяжем накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 2 лицевые, накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, лицевая, 3 вместе 1 лицевой с выделением центральной петли. Я уже говорила, как это делать. Далее опять лицевая, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, 2 лицевые, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид. Раппорт связан, за раппортом 1 лицевая, кромочная и изнаночная. 10 ряд, все петли изнаночные. 11 ряд. Первая петля лицевая, накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 3 лицевые, 1, 2, 3, накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, снова накид, 3 вместе 1 лицевой с выделением центральной петли, 1-2 петельки я меняю местами, 2 поверх 1, 3 вместе провязываю 1 лицевой, снова накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, 3 лицевые, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид. Раппорт связан, за раппортом 1 лицевая, кромочная, изнаночная. 12 ряд, все петли изнаночные. 13 ряд. Вяжем лицевая первая петля, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 3 лицевые, 1, 2, 3, накид, снова 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 3 лицевые, 1, 2, 3, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, 3 лицевые, 1, 2, 3 и 2 вместе лицевой с наклоном влево. Раппорт связан, за раппортом 1 петля лицевая, кромочная, изнаночная. Связали. 14 ряд, все петли изнаночные. 15 ряд. 4 лицевые, 1, 2, 3, 4, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, лицевая, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, по центру лицевая, и начинаем 2 вместе лицевой с наклоном вправо, то есть узор зеркалится, накид, лицевая, накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 3 лицевые, 1, 2, 3. Раппорт связан, за раппортом для симметрии 1 лицевая, кромочная, изнаночная. 16 ряд, все петли изнаночные. 17 ряд у нас с вами такой же, как 15, собственно, и 19. Они все одинаковые, но давайте свяжем. Все равно же буду я вязать. 17 ряд, 4 лицевые, 1, 2, 3, 4. 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, лицевая, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, по центру лицевая и зеркалим, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, делаем накид, лицевая, накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 3 лицевые, 1, 2, 3. Связали раппорт узора, за раппортом 1 лицевая и кромочная, вяжем изнаночная. 18 ряд, все петли изнаночные.
19 ряд у нас такой же, как мы сейчас только что вязали, 17. Вяжем 4 лицевые, 1, 2, 3, 4, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, лицевая, накид и 2 вместе лицевой с наклоном влево. По центру лицевая, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, лицевая, накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо. 3 лицевые, 1, 2, 3. Связали раппорт узора, за раппортом 1 петля лицевая для симметрии и кромочная изнаночная. 20 ряд, все петли изнаночные. 21 ряд. Вяжем 2 вместе лицевой с наклоном влево, 3 лицевые, 1, 2, 3. Делаем накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, снова 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, по центру идет лицевая и далее зеркально накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, 3 лицевые, 1, 2, 3. Теперь такая фишка, девочки, смотрите, здесь у нас с вами в этом ряду 21, если вы вяжете друг за другом раппорты, то вы вот сейчас будете вязать 3 вместе одной лицевой. Но поскольку это у меня крайний идет раппорт, то есть он у меня один, но крайний, я вяжу 2 вместе лицевой. Понятно? 2 вместе одной лицевой я связала. Это только у крайнего раппорта. У раппорта, который вы будете вязать друг за дружкой, чередовать, в 21 ряду в этом месте вяжутся 3 вместе одной лицевой. То есть у нас идет переход раппортов. Здесь должно быть вот 3 вместе одной лицевой по схеме. Показываю. Вот это место, видите? И далее продолжается раппорт. То есть 1, 2, 3 лицевые, 1, 2, 3, да? И далее вот как мы с вами вязали раппорт с этими накидами. Понимаете мою мысль? То есть если вы чередуете друг за другом раппорты, в этом месте у вас 3 лицевые с выделением центральной петли. Если это у вас крайний раппорт, здесь 2 вместе одной лицевой. И начинаете вы также. Это начальный раппорт, 2 вместе одной лицевой. А все соединенные раппорты 3 вместе одной лицевой в этом месте. Так, у меня крайний раппорт, я провязала 2 вместе лицевой. И вот для этого как раз нам и требовалась вот эта петля для симметрии, да, лицевая. Так, теперь дальше у нас идет 22 ряд, мы вяжем его все петли изнаночные. 23 ряд. Вяжем 2 вместе лицевой с наклоном влево, 2 лицевые, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, лицевая, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, лицевая, по центру, накид, теперь идут 2 вместе лицевой с наклоном вправо, лицевая, накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 2 лицевые. И поскольку это крайний раппорт, мы вяжем с вами 2 вместе одной лицевой. Кромочная, изнаночная. Связали 23 ряд. Еще раз повторюсь, в этом месте, если вы будете вязать по центру раппорта, то есть друг за другом раппорта, в этом месте 3 лицевые вместе с выделением центральной петли. Это только в крайних раппортах. В этих рядах вяжутся по 2 лицевые. 24 ряд вяжем все петли изнаночные. 25 ряд. У нас с вами вяжется также 2 вместе лицевой с наклоном влево, лицевая,
накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, 2 лицевые, 1, 2, опять 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, по центру идет лицевая и зеркалим, накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 2 лицевые, накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, лицевая и 2 вместе лицевой в крайнем раппорте или 3 вместе лицевой с выделением центральной петли, если раппорты идут друг за другом. Кромочная, изнаночная. Связали. Так, 26 ряд у нас все петельки идут изнаночные. И вот такой у нас с вами узорчик вырисовывается. Сейчас наша задача сделать измерение плотности вязания. И, в общем-то, далее расчеты будут у нас на разные размеры по выкройке. Итак, делаем влажную тепловую обработку с помощью горячего пара. Вытягиваем нашу с вами красоту связанную. В одном раппорте, конечно, красоты много не увидишь, но все равно выпрямляем также края обязательно образца, потому что все кромочные у нас участвуют в расчете, поэтому внимательнее будем в каждой петельке. Еще раз аккуратно все потянем и в расправленном виде оставляем сохнуть. Девочки, я измерила. У меня получилось 12,5 сантиметров ширина образца. Я набирала 21 петлю. Да? 21 на 12,5 поделим. Получается 1,68. Ну, в общем-то, 1,7. Да? Запишем сразу так. То есть я пишу, что в 1 сантиметре у нас плотность получилась 1,7 петель. Следующий момент, который нам будет интересен, это вертикальная плотность. Образец наш лежит. Мы измеряем с вами его высоту. Так, у меня получается 13 сантиметров и 26 рядов. Ну тут можно даже устно посчитать. 26 делим на 13 сантиметров будет ровно 2. То есть у меня получилась плотность по вертикали в 1 сантиметре 2 ряда. Я использовала спицы 3,5, кому интересно. Вот. И сейчас, в общем-то, наша задача, имея все эти данные по плотности, сделать расчет. Итак, смотрим выкройку. Так, у нас с вами вот такая выкроечка будет сегодня в расчетах участвовать. Выкройка, как вы видите, спущенный рукав, свободный крой, очень свободный. Будем рассматривать с вами размеры 42-48 и 50-54. Вот такой большой разброс. Дело в том, что вы видели, что джемпер очень-очень свободный, да? Узор у нас довольно много занимает раппорт, 18 петель. Нам надо располагать эти узоры так, чтобы все это было симметрично, гармонично, да. Пол раппорта мы же не можем вставить, да, некрасиво. Поэтому для этого расчеты были вот именно так произведены. Объединила я 42-48, 50-54. 2 размера получается. Ну, вернее, будем рассматривать в 2 вариантах. Мерочки у нас получаются для размера 42-48 53,5 сантиметров по нашей плотности, и это 91 петля. Узор распределяется следующим образом. Я всегда рисую схематично, вот так. Представьте, что это у нас с вами наборный ряд. 91 петлю мы поделим на 18 петель, это число петель в раппорте. Целое число 5.
То есть у нас с вами 5 раппортов подряд идут. Раз, два, три, четыре, 5. По 18 петель. Одна кромочная справа, одна кромочная слева, но это всегда. И одна петля для симметрии, которую мы с вами вязали. Она будет слева. Понятно. То есть вяжем кромочную. 18 раппортов подряд, как мы с вами сейчас вязали в образце. Одну петлю, так же как в образце я делала, для симметрии и кромочная. Будьте внимательны, девочки. У этого узора я уже заостряла внимание, когда вяжутся раппорты подряд. В 21 ряду начинается, значит, между двумя раппортами вяжется 3 вместе одной лицевой, а крайние раппорты заканчиваются 2 вместе лицевой. То есть если это друг за другом, то есть центральные раппорты вяжутся 3 вместе лицевой, а если крайние, то 2 вместе лицевой. Будьте внимательны. Так, с этим понятно все. Теперь, что касается размера 50-54, у нас будет 6 раппортов по 18 петель. В петельном эквиваленте это 109 петель. И также они будут располагаться. Одна лицевая для симметрии, кромочная, но только по центру будет 6 раппортов. 6 по 18 петель. Так, с этим мы разобрались, да? Теперь далее, смотрите, по вязанию вяжем мы с вами резиночку, планка резиночкой 1 на 1, приблизительно 8 сантиметров. Далее у нас идет ажурный узор. Распределяем петли, как я вам сейчас только что озвучила. Вяжем, вяжем, вяжем. У спинки на определенной высоте делаем вырез горловины. Ширина выреза горловины я рассчитываю, это 20-22 сантиметра, в зависимости от наших размеров. Да, первый размер 20, второй 22. И поскольку вы видели, что планка там не предусматривается, я широкий не делаю здесь вырез. Вот. И в петельном эквиваленте это 35 и 39 петель я сделала. Все, что осталось у нас, это петли плеч. Первый размер 28, второй 36. Так, высота проймы у нас с вами 19 и 22, соответственно, сантиметров в высоту, да? Общую длину изделия считаю как 58. Свою мерочку вы делаете, ставите сами самостоятельно. У меня это для примера. То есть 58, ну это средний рост. 58, мы отнимем 8 сантиметров планка и отнимем 19 сантиметров вырез на пройму, да? Получается 31 сантиметр вот здесь. От планки до проймы 31 сантиметр. Обязательно это все переводим в ряды, девочки. Переводим в ряды с помощью вертикальной плотности. Мы ее считали в 1 сантиметре 2 ряда, да? То есть мы с вами 31 умножаем на 2, получаем 62 ряда. То есть 30 сантиметров это 62 ряда. И на этой отметочке ставим такую, отмечаем там чем-то пряжей, либо вы ставите какую-то меточку свою, что здесь у вас начинается пройма. Понятно, да? Так, легко очень все эти ряды переводить в раппорты, очень легко. То есть вот, если у нас 62 ряда, а у нас в раппорте 26 рядов, то есть мы делим на 26, получается 2 целых раппорта вяжете и еще вот третью, 10-ю часть, да? Ну, как это посчитать? Это очень легко. То есть 2 умножить на 26 это 52 ряда, и еще у вас останется 10 рядов до проймы. Это я так для примера вам рассказала, чтобы было понятно. А то будете ряды считать. Раппортами же проще, правильно? Так, с этим мы определились, да? Дальше рукав переходим. Нет, вот по вырезу горловины не определились. У переда у нас вяжется с вами V-образный вырез. Как посчитать скос вот этого выреза?
Ну, здесь тоже все будет сугубо индивидуально зависеть от длины вашего изделия, да. Я сделала 18 сантиметров в высоту. 18 сантиметров до плеча. Вот. И у меня получается, как я его считала, в каждом втором ряду делаем убавки. Если у нас здесь будет 18 убавок с каждого скоса, в каждом втором ряду, то есть, понимаете, что это значит, да? То есть у вас 18 убавок будет. Высота скоса 36 рядов. 36 мы делим на 18, получаем 2. Вот это в каждом втором ряду. Это грубые мои такие расчеты, девочки. У вас все-таки будет все сугубо индивидуально. То есть вы, как посчитать скос? Вы вашу длину, вашу высоту выреза, скажем так, вот эту мерку. Вот у меня 36, да, 36 рядов. Но это 18 сантиметров. У нас плотность по вертикали 2, да, вы помните. То есть вот 18 сантиметров я захотела сделать 36 рядов. Вот. У меня надо убавить с каждого скоса 18 петель. 36 я делю на 18, у меня получается в каждом втором ряду убавочка. Понятно, как распределять, да? Так, теперь как раз на рукав переходим. По низу рукава набираем 44 петли и вяжем резиночку на высоту 8 сантиметров, резиночка 1 на 1. Затем переходим на ажурный узор, предварительно прибавив 13 петель в последнем изнаночном ряду. 57 петель у нас получается, на узор мы выходим. И распределение здесь, по-моему, 3 раппорта. Сейчас не помню. То есть 18 умножить на 3, да, девочки, это 54 плюс 1 петля для симметрии, плюс 2 кромочные, вот 57. То есть 3 раппорта у нас здесь умещается. С одной лицевой для симметрии, да, ну там была, и кромочные. Вот так распределяем узоры у рукава. И здесь надо будет делать скос. Формировать небольшой скос. У нас поверху у нас будет 65 и 75 петелечек, и надо рассчитать скос. Но я его уже рассчитала, тоже зависит от ваших индивидуальных мерок. Если у нас рукав будет от планки до конца рукава 39 сантиметров, это я перевела сразу в ряды, 78 рядов. Для этого я умножила 39 сантиметров на плотность по вертикали 2, получилось 78 рядов. Затем я из 65 отняла 57 по низу петель. У меня получилось 8 петель, да? И на каждый скос по 4 петли надо прибавить. Затем я 78 разделила на 4 петли, чтобы эти прибавки сделать равномерно, да? И у меня получилась прибавочка приблизительно в 19-20 ряду. Будем делать прибавку. И так 4 раза. Я это все пишу под видео. У меня есть описание в текстовом варианте, который вы сможете посмотреть. Там все эти нюансы есть. Ну, а я сейчас на этом заканчиваю свои объяснения. Сами прочитайте описание, девочки. Я вам попыталась рассказать по аналогии. Конечно же, надо исходить из того, что у вас свои будут какие-то мерки, да. Может быть, пряжа у вас будет другая, спицы другие, у вас будет другая плотность, да. Все это можно подкорректировать, основываясь на вот этом рассказе моем кратком. Что я вам сейчас рассказала. Не обязательно вяжите, руководствуясь вертикальной плотностью, ее не игнорируйте. Обязательно сантиметры переводите в ряды и вяжите рядами, а не измеряя мерочки сантиметрами, да? Потому что после стирки изделие вытянется, и вы его не узнаете. Оно станет значительно длиннее. Чтобы этого не было, обязательно учитывайте ряды. Здесь уже заложен этот коэффициент плотности. И не пугайтесь, когда вы вяжете, вам кажется, что все коротко. Нет, это не коротко. После того, как вы свяжете изделие, отпарите его или постираете, вы будете сушить, оно примет ту самую форму, которую вы запланировали, если будете вязать рядами. А если проигнорируете, потом не пеняйте на себя, да. Потом не ругайте пряжу, потому что часто мне пишут такие странные комментарии: какая плохая пряжа. Вы знаете, она после стирки так вытягивается. Милые мои, здесь не в пряже дело, а в том, что вы не учли
вертикальную плотность при вязании. Я желаю вам удачи, мои хорошие, и до новых встреч!